На-на-на, на-на-на. Ты меня снимаешь, что ли? Да. Я хочу узнать, что ты делаешь. Я кронштейн проверяю на крепкость, на прочность. Вообще на удобность. Это кронштейн крутой, братик. Вы посмотрите на этот кронштейн пружинный, который дает нам невероятную свободу в поворотах, в наклонах, в регулировке высоты, допустим, в регулировке выноса. Это я уже его завернул, конечно, как не знаю кто вокруг своей оси. Сейчас мы его распутаем, конечно же. Почему? Потому что нам надо сделать вот так вот, который можно там его располагать в любое место, на бок крепить, разворачивать вот таким вот образом. В общем-то, один из самых интересных кронштейнов, которые я вообще тестировал, с кабель-менеджментом, еще за такую цену. Цена там просто сумасшедшая низкая, при условии того, что это братек. С качеством братек, с вот такой вот металлической стальной трубой, который можно кастомизировать, то есть там выставил, затянул там эти винты, да, крепления, и можешь себе там кастомизировать как хочешь, при том, что, я говорю, вот эти вот, это вот, кстати, твои любимые моменты, да, там на 360 провернуть вертолетиком монитор, да, в общем-то, очень неплохой кронштейн на канале Технозон, поехали. Смотрите, распаковочка братек LDT71C012N, 360 градусов поворот, пружина, веса 75 на 75, 100 на 100, от 17 до 32 дюймов, кабель менеджмент, от 90 градусов у нас поворот и от 90 до 45 градусов у нас наклон. Все очень как бы прикольно, давайте вскрывать, и я вам сразу скажу, почему я люблю вообще продукты братек. Инструкция. Интуитивно понятная инструкция, которая вы не нуждаетесь в каких-то специальных технических знаниях для того, чтобы что-то здесь собирать. Опять мне надо ее перевернуть, да? Второй раз я ее уже беру с головой. И мы видим, что у нас должно быть в комплекте все крепление. Сейчас проверим. Все абсолютно интуитивно понятно. Оно может монтироваться как на стол, так и сквозь стол. То есть нам сверлить ничего не надо. В данном случае, если мы крепим на стол к поверхности, к столешнице. С инструкцией все хорошо. Давайте посмотрим, что у нас есть. Есть вот такая вот, видите, это у нас верхняя башмак, да, грубо говоря. Сам по себе пружинный кронштейн. Кстати, насчет пружинного кронштейна хочу сразу предупредить винты крепления пружины. Вот эти вот, их можно крутить только по часовой стрелке, закреплять. Потому что если вы начнете их крутить против часовой стрелки, если отстрельнется пружина, то мы потом долго и нудно вы будете ее крепить, закреплять, скажем так. Это достаточно тяжелый процесс, поэтому это пока оставляем. Теперь, видите, кабель менеджмент у нас есть, то есть мы можем организовать нормально кабели, винты. Все ключи, смотрите, все 8-гранные ключи со всеми винтами, это очень большой плюс. Есть у нас вот такая вот штука крепления, скобы, хорошо, вот такой вот переходник и есть еще одна скоба. Все, да не все, вот такая вот есть. И есть у нас еще, само по себе веса 75 на 75, 100 на 100. Все, из этого мы уже соберем готовый продукт, но бывает же такое, что у вас какой-то монитор, вот он не стандартный, да, вот нестандартный монитор, это верхняя часть, кстати, и не поддерживает веса 75 на 75, либо 100 на 100. И такой, что ж делать-то с этим, а? Все просто. У нас есть отдельный продукт, вот такой вот. Это iTouch Mount, это переходник. Он рассчитан на мониторы от 13 до 27 дюймов. Если здесь от 17 до 32, то здесь дополнительный вот этот вот адаптер, который позволяет просто-напросто. Здесь есть тоже все крепления. Здесь есть вот такие вот переходники практически под любой монитор закрепить наружным захватом. Мы его тоже рассмотрим как дополнительную опцию. Он покупается отдельно, в комплект ни в коем случае не входит. А сейчас мы с вами перейдем, посмотрим, где они продаются, почем продаются и посмотрим основные характеристики. Потом вернемся, замонтируем и, конечно же, потестируем. Переходим.
А теперь вдумайтесь. Кронштейн Братек LDT 71C012N от 17 дюймов до 32 дюймов всего лишь за какие-то очень маленькие деньги. Потому что кронштейн действительно прикольный. Посмотрите на конструкцию, которую мы сейчас с вами рассмотрим. Мы видим, что от 17 дюймов до 32 настольный, веса мониторовские 100 на 100 и 75 на 75. Есть наклон, поворот и разворот. Теперь, что у нас тут еще? Выдерживает до 8 килограмм и 3 степени свободы. Размеры мы уже понимаем. Так, смотрите, угол наклона от минус 45 до плюс 90 градусов. И все, в принципе, все хорошее. Вот видите, написали наилучший кронштейн, который был. Угол разворота 360, угол поворота до 180. Ребят, закинул в описании под видео ссылочку. Ну и, кстати, вот адаптер, да, который я могу с ним использовать, если вдруг там монитор с каким-то нестандартным креплением. Вот если веса не подходит 75 на 75, 100 на 100, да, то мы хотим с вами нестандартные мониторы повесить от 13 до 27 дюймов. Он, правда, этот адаптер, он стоит достаточно мало. И конструктивно он просто-напросто крепится к весокреплениям и фиксируется монитор. Но давайте мы на это все посмотрим сейчас чуть-чуть поближе. Да, и он, кстати, сам по себе адаптер совместим с веса 75 на 75 и 100 на 100. Выдерживает также до 8 килограмм, до 27 дюймов. Ребят, переходим и давайте уже пробовать. Ну что, результат налицо, да? Собрали. А ну, пошли, лисичка, сейчас покажем, как это вообще все выглядит. Это прям вообще невероятно круто. Почему? Потому что вы можете тут регулировать все. Ну, я его сделал сейчас так, но вы можете его поворачивать вот так вот, разворачивать углы наклона. Посмотрите на вот этот вот весь прикол. Конечно же, выставили под себя, подзатянули, и будет все вообще тип-топ. Да, пожалуйста, смотри. Раз, мы можем так делать, можем его оборачивать, можем как в вертолете вот так вот крутить, вообще он будет классно крутиться. При том, что мы же можем еще и по высоте его регулировать, да, вот таким вот образом. То есть выставили под себя, высоту поставили, здесь себе выставили, подзатянули, смотри, вот здесь вот винтик раз, винтик два подзатянули, кабель менеджмент натянули, вот здесь вот у вас все есть, и все по красоте, При том, что смотри, ты же можешь его, например, выставить для себя, вот, допустим, если стол широкий, вынос вот такого вот уровня. Знаешь, вот вообще вот так вот его сделать. И он у тебя будет на самое дальнее расстояние. Класс? Да. Ты можешь его из-за этого закрепить, например, сбоку. И потом сделать вот таким вот образом, да, вот таким вот образом для себя. Вот так вот сбоку будет. Тоже классная вещь. Согласна? Согласна. При том, что его можно крепить же вот таким вот образом на саму столешницу, а ведь можно же и у вас засверленные отверстия, либо там есть отверстия, там что-то придумать у вас в столе, это тоже все работает. Это очень удобно, невероятно удобный кронштейн, при том, что вот давай вот так вот на чистоту, вот за 1029 гривен ты можешь делать все, что хочешь. Ты лежишь, например, там не лежишь именно, знаешь, как там любят некоторые полулежа работать. Наклонил. Та-ра-та-та-там, работаешь. Все, как хочешь. Свобода действий невероятная. Ребят, я настолько его рекомендую, что это один из самых интересных кронштейнов, которых у меня был. Я вот прям люто рекомендую. Ссылка в описании под видео, но это можно было бы заканчивать видео, но я вам пообещал, что можно сделать вот такой вот кронштейн, который у нас переходник. Вот он, пожалуйста, да, под любой монитор. Например, есть Samsung некоторые, у которых нет веса, либо с нестандартными веса. Давайте по этому кронштейну мы видео заканчиваем. И такая небольшая вставочка по тому, как можно этот вот кронштейн сделать универсальным под любые мониторы, вне зависимости от 100 на 100, либо 75 на 75 веса. Переходим.
Теперь представим, мы демонтировали, ну, у нас вот такой вот кронштейн, хотя это можно, это подходит на любой кронштейн, да, если вы, допустим, вот эту вставку сейчас видите на другом кронштейне, мы просто показываем концепт, почему, как это работает ITH Mount этот от DPU-1. У нас здесь есть винтовые крепления, есть вот такие крепления и вот такая штучка. Все, больше ничего нет, выглядит это примерно вот так вот. Смотрите, до 9 килограмм или до 8 килограмм, да, до 9 это сам по себе кронштейн держит. И здесь собирается все, ну, очень круто и просто собирается под любой тип мониторов. Видите, вот такой вот момент крепления, вот такой вот момент крепления, вот такой вот момент крепления, в зависимости от его размера и вашего желания, как он должен располагаться. У нас есть, вот, пожалуйста, есть верхние части, к которым крепятся вот такие вот штуки, которые просто-напросто будут его держать. И есть сами винты. Но давайте сейчас сделаем с вами процесс монтажа. Ну и вот что у нас в результате получилось. Смотрите, в данном случае, вот, пожалуйста, крепление на стандартное веса крепится просто-напросто натяжители, при том, что, видите, здесь не совпадает веса, вернее, порт HDMI. Для этого и есть вот эти вот варианты крепления, например, здесь так сместить, здесь так можно, здесь так можно. То есть вы можете его кастомизировать, как вам будет угодно. При том, что вот именно под нижнюю толщину, да, монитора, под любую толщину монитора у нас есть дополнительно разной длины винты. Пожалуйста, сделали, толще надо, толще, тоньше, тоньше. У меня здесь все так совпадает. Я понимаю, что здесь у меня закрытый HDMI, я просто-напросто его совмещу потом туда. Да, могу это переделать на 2 крепления. Видите, у нас здесь на второе крепление, вот давай, так будет виднее. Здесь на 2 прикреплено, даже там, где нет конкретных отверстий, он может провисать эти штуки на двоих. Вот затянули и все отлично работает. При том, что вы можете свободно на каком-то кронштейне оперировать им все, там, наклонять его, смотрите. То есть у вас есть свобода действия, ну, конечно, кроме 360 поворота. То есть здесь это уже реализовать будет достаточно тяжело. Ну что, я рекомендую и дополнительно вот такой вот адаптер, если вам нужен. Ну а с вами был Бабл на канале Технозон. Пока.